А ты пробовал ссать против ветра? Последнее, что я видел в интернете, что в Сибири раньше 361 штиль стоил 100 тысяч рублей. Сейчас эта цена достигла 130. Курс растет, цены на пилы тоже растут. Все логично. Но что сделали Зимани? Раньше эта пила стоила 55 тысяч, теперь она стоит 30. А вы как думаете, стоит ли Зимани ссать против ветра? Не, ну если без шуток, пользуйтесь возможностью. Классная пила, всего лишь за 30-ку. Все обзоры есть на канале.